Привет! На улице сегодня совсем нет солнышка и очень ветрено, поэтому я впервые снимаю это видео на петличку. Надеюсь, звук будет нормальным. В этом заказе мои прототипы с сайта Polish Molish, и я покупала Cookie Crumbs, Oops 7, Ghostbusters, Атмосфера, Кострома из предыдущей матовой коллекции, Dallas прототип и белый Rondolet тоже из матовой предыдущей коллекции. Также в моем заказе было 2 гидролата с ароматом клевера. Одним я уже успешно пользуюсь, а второй вот решила вам показать. Жаль, что здесь ни состава, только наклеечка с названием. Распылитель средний. Немножечко барахлит, но пользоваться можно. Все лаки я уже достала из коробочек и разместила в косметичке. Хочу их сравнить с Настями, с крыжовником от Ани Гореловой. Все эти сравнялки уже есть в моем телеграм-канале Begirda Nails, так что можете там посмотреть подробнее. Еще хочу Кострому с Sunrise сравнить также. И у меня тут даже банковская карточка есть, потому что взяла все с собой. Безрезультатно пока что пытаюсь оформить заказ новых мотыльков, но сайт, как обычно, обрушился. Начну с белого, Cookie Crumbs. В нем есть небольшая нотка серого, медного в основном цвета шиммер, даже больше в красный уходящий. И металлизированная слюда, тоже медного в основном цвета. Небольшую зеленцу вижу в этом лаке, то ли в слюде, то ли в шиммере. Очень красивый и легкий, такой воздушный в нанесении. Сравниваю я его с Vanilla Sky, что слева, и Strauss справа. У каждого в итоге разного размера и слюда, и количество ее. У Vanilla Sky очень много слюды, у Страуса намного меньше и размером слюдинки поменьше. Также в цветах базы тоже есть небольшое различие. В Страусе небольшая нотка бежевого, а в Vanilla Sky небольшая нотка розового. И шиммер у каждого разный. У Vanilla Sky он розовый. Не совсем, по-моему, видно сейчас. У печенюшек медно-красный, я уже говорила. А у Страуса он зеленый. И если выбирать, Страус мне нравится больше. Но при этом я рада, что печенюшки у меня тоже есть. На ромашке слева Cookie Crumbs, по центру Vanilla Sky и справа уже Strauss. Vanilla Sky здесь в 2 слоя, остальные в 3. Если во флаконе были видны прям какие-то различия в шиммере, в количестве и размере слюды, то здесь же мне кажется, что Strauss и печенюшки прям очень похожи друг на друга. Следующим покажу Ghostbusters и сразу же сравнялку с крыжовником.
В охотниках очень много золотисто-зеленой слюды, которая по задумке вообще-то должна была быть очень крупной. Но то ли она вся переломалась, пока ехала ко мне, либо где-то далеко-далеко спряталась. Здесь я вижу несколько больших крупных кусков. Но как бы я ни старалась вылавливать на кисть, переворачивала вверх дном, держала там минут по 10-15, но все равно на сводче у меня прям супер крупных слюдинок не набралось. Очень жаль, потому что только из-за этого я заказывала этот лак. Могла бы в противном случае обойтись просто крыжовником. Они очень с ним похожи. Но если сравнивать, то крыжовник более зеленый и еще более неоновым выглядит, чем охотники. Слюда в нем тоже золотисто-зеленого цвета, просто ее намного меньше в количестве. И на удивление, когда я выкрашивала ромашку с крыжовником, совершенно случайно мне попалась крупная слюдинка. Из-за того, что я не нашла крупных слюдинок в охотниках, обиделась на него и решила, что крыжовник мне нравится даже больше. На ромашке справа крыжовник, слева охотники. Видно, что на типсе всего лишь 2 более-менее крупных кусочка поймалось Ghostbusters и 1 слюдинка крупная в крыжовнике. Вполне себе взаимозаменяемые лаки. Dallas, ну очень необычный. В нем цвет базы грязно-карамельно-коралловый. И смущает именно вот эта грязнота в базе. Хотелось бы что-то летнего, но из-за этой грязноты он даже каким-то осенним выглядит. Классный в нем голубой шиммер. Буду пробовать. Пока, конечно, я сомневаюсь, что он подойдет моим рукам. Сравнить его вообще не с кем. Ничего подобного нет в моей коллекции. Точно так же, как и голубого атмосфера. Тоже сравнить совсем не с кем. Он такой легкий, полупрозрачный. На типсе в 3 слоя. По-моему, здесь все в 3 слоя нанесены. В нем голубой глиттер круглый. Слюдинки разных размеров. Здесь, кстати, удалось поймать крупные. Легкий такой воздушный. Очень зимний льдистый лак. Но тоже такой странный, что я пойму, нравится он мне или нет, только когда сделаю с ним маникюр. Интересно, как вам этот лак? Согласитесь, ну очень странный. На первый взгляд даже ощущение, как будто просто какого-то мусора лишнего накидали, которого не жалко. И, ну, типа, что получилось, то получилось. Не вижу в нем гармонии. Наверное, потому что кусочки слюды прям не просто разных размеров, а они какие-то очень нерваные, несимметричные совсем. Взяла его только потому, что ничего подобного еще не видела. А так как я лакоманьяк, мне хочется чего-то необычного. Магнитный УПС-7 я сравниваю с Oxygen от Насти. По-моему, они очень похожи. Разница только в том, что в лаке от Polish Molish блик более яркий. Он даже каким-то неоновым выглядит. Видно, какой яркий зеленый вот в верхнем углу левом. А кислород мне нравится тем, что в нем есть голохлопья.
И на первый взгляд, когда я делала с ними сравнялку, кислород мне понравился больше. Вот сейчас уже блик расплылся у каждого лака. В таком виде УПС-7 мне нравится больше. На этой ромашке справа УПС-7 с бликом магнитным, а слева он просто в 3 слоя без магнита. А на той ромашке, что сзади, я уже сравниваю с кислородом. Здесь справа кислород, а левее УПС-7. На ромашке я, пожалуй, выбираю кислород все-таки. И осталось показать матовые лаки. Здесь я сравниваю Кострому и Sunrise. Sunrise более теплый, как в базе, так и в цвете шиммера. Он такой теплый розовый, слегка желто-оранжевый, даже уходящий. А в Костроме он голубой, немножечко фиолетовым отдает. По консистенции Кострома прям очень жидкий, его можно в 3-4 слоя, а Sunrise в принципе и в 2 можно обойтись. На ромашке, чтобы не запутаться, тыкну вам пальцем. Это Кострома в матовом варианте, рядом с ним матовый Sunrise. Каждый лак здесь нанесен в 3 слоя. Рядышком же эти же лаки, но уже с топом глянцевым. Опять же, это Кострома и правее уже Sunrise. Я считаю, что лаки не похожи друг на друга, и любителям таких оттенков я бы советовала купить оба. Рядом с глянцевым Sunrise здесь Soft Pal. Это Кострома. И рядом мягкие лапки от Насти. 3 слоя. И душа из коллекции по мультикам. Оказались абсолютно не похожими. На самом деле, сначала я первый еще заказ матовых лаков не брала Кострому, потому что была уверена, что душа мне его заменит. Но настолько, оказывается, они разные. Зря я не брала первый раз, но успела наверстать во второй уже заказ. А здесь на ромашке рядом с глянцевым Sunrise, крайне справа тоже мягкие лапки, но уже в глянцевом варианте. Их объединяет между собой шиммер розовый внутри, но по факту оттенки баз абсолютно разные. Ну и вот все рядышком. Крайне слева Кострома, дальше Sunrise, мягкие лапки и душа. Нежнятина такая. Из всех мягкие лапки мне нравятся больше. И осталось показать белый матовый Rondolet. В нем ванильно-золотистый шиммер, очень приятный, воздушный белый. Хорошо, что не такой капризный, как Мидзама, например, которым я уже красила. Он не так быстро загустевает, как тот желтый.
На ромашке он в 3 слоя в матовом варианте и правее покрытый слоем глянцевого топа. И так ему хорошо. Кострома мне однозначно больше в матовом варианте нравится. Заодно покажу остальные здесь типсы. Cookie Crumbs, Атмосфера, Dallas, Охотники и УПС-7. Интересно будет почитать, какие из этих лаков вам понравились больше всего. А может, вы совсем другие заказали из этой коллекции? Тоже интересно будет почитать. Так что до встречи в комментариях. Взяла с собой в сумочку масло, которое покупала еще месяц назад с ароматом арбуза. И вот спустя месяц практически использования осталось его совсем чуть-чуть, меньше половинки, ну, треть, наверное. Очень жаль, что так быстро заканчивается, потому что само масло мне очень нравится. Оно легкое, впитывается очень быстро. И удобно, кстати, его брать с собой для сводчей, например. То есть я его наношу, он буквально минут за 5-7 впитывается, не оставляет никакого жирного блеска, и можно уже фотографировать. Потому что предыдущие масла, они намного дольше впитывались. Классное, легкое, аромат приятный, пахнет арбузиком. Только вот заканчивается очень быстро. Но я все равно еще раз бы не прочь была заказать. Только уже с другим ароматом. В завершении еще раз покажу ромашку со сравнениями. Справа здесь все такое сиреневое. Кострома мне очень понравилась. Такая она бархатная. И классно, что очень жидкий лак во флаконе. Не то, что остальные из матовой коллекции. Здесь я могу быть уверена, что он так быстро не загустеет, как, например, Мидзама. С Мидзамой я так намучилась, через каждые 4-5 ногтей приходилось капать по 10-15 капель разбавителя. И все равно было очень сложно, оставались трещины на ногтях, приходилось перекрашивать. Так что с Костромой будет намного все проще. И такой у него необычный этот бархатный финиш, что, я думаю, многим он нужен в коллекции. И оттенок тоже приятный. А по поводу того, что капризный и быстро высыхает, Анастасия, создательница бренда, говорила, что только Мидзама и Ван де Марья такие. Остальные должны быть намного проще в нанесении. Что очень радует, потому что тогда я намучилась с Мидзамой. Чувствую, не скоро еще рука к нему потянется. А на этом буду завершать свое видео. Очень сильно сейчас поднимается ветер. Надеюсь, оно вам понравилось. Всем большое спасибо за просмотр. Скоро увидимся. Пока.